Так, сейчас снимаем клапанную крышку, чтобы оценить состояние внутреннего пространства. Попробуем посмотреть, что там с распредвалами, с цепью ГРМ. Вот, для того, чтобы снять ее, нужно сверху открутить 8 винтов. Там сколько? 6? Да, 6 винтов. Вот этих. Прокладку мы уже подготовили заранее. Наверное, год или полгода назад купили. Есть прокладка, да? Вот это именно есть, да. Отлично. Прокладка головы, это крышки есть, все, подготовились. 90% работы сделано. Эту штуку надо песочить и покрасить, вообще будет как будет смотреться. Ну здесь герметик стоит, потому что прокладка не нова. Ну аккуратненько, вот аккуратненько, здесь да. вот поддеть с этих мест. Отвертка как и все. Должна легко сняться. О, так, давай так. Руки ниже. Ага. Вот. Сверху так аккуратненько, локтик себе высоко не поднимай. Трубки держат. Давай, она вот так, она снимается хорошо. Угу. Вот, отлично. Двигатель без резких движений. Может быть, получится сохранить. Старая прокладка была посажена на герметик в избежание протечек, потому что не было новой на замену, видно. Вероятно, еще раз поставим, да? Но если есть новая, то можно новую ставить. Нужно новую ставить. Так. Что, не терпится посмотреть? Ну, вообще, давай, показывай скорее, что там внутри. Что там внутри, давай. О боже, нет, там двигатель. О май гад, да здесь вообще все чистенько. Посмотрите на это. Все чистенько, все в аккурате вообще. Ну-ка, толкатели вроде живые. Опаньки, что я увидел. А увидел я очень плохую картину. Вот она что. Да? Нет, не совсем. Треснул распредвал. Вот здесь вот трещина. Прям мощная трещина. Распредвал треснул, по ходу дела, не просто так. Это очень похоже, но печалька не приходит одна, конечно. Ну что ж, теперь по-любому придется снимать головку блока цилиндров. Так, снимай резиночку. Так, а мы же сейчас крышку обратно поставим. Нет, снимай резиночку. Нам уже та сторона не поможет. У нас теперь руку ниже руку можно держать, чтобы не закрывать вид. Так, теперь нужно снять все вот эти маслоподачу, всю маслоподачу демонтировать отсюда, демонтировать вот эту башмак верхний, да, успокоитель, и снять натяжитель, соответственно, чтобы цепка потом ослабла. А распредвалы пока не трогай, просто снимай маслоканалы сначала. Так, ну что еще мы тут видим? Сейчас снимаем вот эти трубки маслоканалов. И тут мы видим, что
помимо того, что, может быть, видно, не видно, не знаю, как, насколько хорошо, к сожалению, только такая камера. Трещина поперечная на распредвале, вот здесь, вот в этом месте. Здесь все целое. Здесь тоже вроде все целое, но, как мы можем видеть, толкатели клапанов, вот здесь вот, да, которые, собственно, регулируют. Здесь он сломан полностью. Вот видите, здесь таких вот винтиков нет. Вот здесь вот есть регулировочные винты. Здесь тоже есть. Здесь есть. Здесь их нету, они отсутствуют. Полагаю, что все вот эти огрызки отсюда, обломки, они попали внутрь. Возможно, попали куда-то в шестеренки. Но будем искать их и разбираться дальше. Вон там куски вот эти вот. А, вот они туда попали и заклинили. И заклинило. Да, да, да. То есть кусок толкателя попал туда и заклинил об коленвал. Да. Ну хорошо, это хорошо. Почему он обломился? Да, просто перевернем, потрясем немножко и все. Собираем двигатель обратно. Ну, не считаю, конечно. Ну, да, не там все шмотки. Так, стой.
Вот он один шматок. Ей. Ах ты, блядский. Ой, выродок. Простите. Вот такой вот красавец. Почему их обломило? Вопрос. И вот второй. Вот их обломило, они попали между цепью и шестеренкой и подклинили. Подклинили. Из-за этого сорвало распредвал, потому что натяжение пошло на звезду от цепи. Пошло натяжение на звезду. Всё. Так, тут действительно вот эти два куска больше нету. Да, там засосал еще один. В целом тут все живое, никаких задиров, ничего нету. То есть распредвалы почти в порядке, если не считать этой трещины. Впускной распредвал. Странно, такое ощущение, как будто они миненные. Очень такой у них странный износ. Ну что ж, отлично, распредвал успешно погнут и сломан. Так, поехали дальше. Проволочку надо алюминиевую возьми там сзади. Так, ну вот этот распредвал чуть-чуть так поработал сейчас. Все равно. Да, вот эту сюда примотай, чтобы цепка не упала. Сейчас исследуем все, посмотрим насколько. Ну, этот распредвал вроде такой неплохой. Лучше, чем... Рокер сам. И вот эти два толкателя. Так, здесь смотрим детали. Теплица отсутствующие. Опять представляю я. Так.
Видите, здесь вот постель пострадала. И вот эта вот часть тоже пострадала, причем очень хорошо. Тут даже видно, что фракция алюминия. Да, и уже чувствуется. То есть эта штука однозначно под замену. Потому что распредвал в ней уже работать нормально не будет. Ну и здесь тоже. По ходу дела голова идет в утиль.
не послушали, скажи мне? Так, со стороны Мы не впуска. поняли тебя, потому что Да? без перевода говорил. Без какого перевода? Вот Я в чём сказал, проблема. отъебнуть башку, что тут непонятно. Вот что ты говорил, ё-моё. Так запиши, Виталь, где словарь-то? Да, Словарь Надо юрца. стенку повесить, да. А если бы сказал, ребята, давайте снимем голову. Открутим все винты, снимем крыльцо. Заметь, отъебнуть, а не разъебать. Это вроде смысл